Ребят, помимо тембров в синтезаторе, в каждом, существует очень много интересных разных музыкальных эффектов. Вот давайте мы сейчас с вами рассмотрим их. Вот берем за основу 631, 31. Смотрим. Как коробочка такая, да? Вот интересный такой звук. Опять же, повторяюсь, можно плюсиком, можно колесиком листать. Ну вот, например, барабанная группа. Можете экспериментировать сами дома все это. Вот такой, например, звук интересный. Вот как птичка поет. Звук телефона. Ну, в общем, экспериментируйте сами, ищите эти звуковые эффекты. И вообще, как правило, звуковые эффекты, они применяются в основном при записи какой-то композиции в секвенсор. То есть вот вы записываете, да, какую-то песню, и вы можете использовать эти звуковые эффекты для украшения. Вот. Так, ребята, ну и последнее, что хочу вам сказать. Я вам сейчас дам домашнее задание. Я возьму за основу сейчас песню, которую вы все играете, «Мишка с куклой», мелодию. И ваша будет основная задача, чтобы вы, когда будете исполнять, ну, вы, в принципе, можете любую мелодию, какую вам захочется, но я за основу беру «Мишку с куклой», которую вы играете. Вот, в процессе игры вы должны изменить тембр. Понятно, да? Вот я вам сейчас показываю. В данном случае я это буду делать плюсиком. Раз. Пошел другой звук. Вот это ваше будет домашнее задание. Жду от вас видео. Спасибо, до свидания.